Лето, 2018 год, Подмосковье. 74-летний Геннадий Кузин ушел в лес за грибами и не вернулся. Прошел час, другой. День. Семья подняла тревогу. Геннадий не выходил на связь. Его не было нигде. На помощь вышли волонтеры отряда «Лиза Алерт». Никаких следов, только лес, глушь и надежда. Координатор Татьяна Александрова настояла: мы будем искать до последнего. Никто не знал, жив ли он. Но на третий день произошло чудо. Геннадия нашли, уставшего, но живого. Он прижался к березе и спал, без сил. Первое, что он увидел – глаза Татьяны. Позже он сказал: я никогда не забуду их. Они были полны жизни. Сейчас он снова с семьей, благодаря тем, кто не сдался. Люди спасают людей, девиз «Лиза Алерт». И это не просто слово.